Доброго времени суток! Сегодня придадим эстетический внешний вид нашему уличному камину-мангалу, смотря в данный момент для каких целей мы его используем. Либо наступает время потребления, приготовки еды, либо это время созерцания. Но в любом случае это время наслаждения. Данные изделия я сделал, если не ошибаюсь, где-то года 2-3 назад. Ничем особо не покрывал и не обрабатывал, так как не нашел то, чем можно покрыть. Единственное, что тогда я сделал, то прошелся по всем углам, где присутствует сварка, герметиком для каминов и печей. Производство крас. Ну, как говорится, время идет, внешний вид не улучшается, но надо с этим что-то сделать. Как говорится, время настало защитить наше изделие не только от воздействия агрессивной среды, но и придать все-таки изделию эстетический внешний вид. Для этих целей я использую новый продукт, который, как мне сказали, недавно появился на рынке. А именно эмаль. Что у нас здесь? Эмаль термостойкая Lacra Profit. Данная эмаль предназначена для защиты декоративной окраски металлических поверхностей, эксплуатируемых при температуре от минус 60 до 1200. Так, это камины, мангалы, котлы и другие металлоконструкции, подверженные нагреву. А также допускается нанесение на минеральные поверхности, но уже эксплуатируемых до температуры 300 градусов. Какие же свойства имеет данный продукт? Антикоррозийное жаропрочное покрытие, высокая адгезия к основанию, не требуется грунтовка, стойкость как к экстремальным температурам, так и агрессивным средам и атмосферным осадкам, всесезонное, нанесение при отрицательных температурах. Ну, наверное, есть и разная фасовочка, и, наверное, разная цветовая палитра. Так, ну и разные способы нанесения. Распылитель, валик, кисть. На что бы я обратил внимание? Термостойкая краска имеет не только разную цветовую палитру, но и температуру, разный предел термостойкости. Также важно при нанесении следовать инструкции, которую заявил завод-изготовитель. Хотя ранее для этих целей я предполагал использовать немножко другой продукт. Сейчас мы его тоже явим миру. Эмаль аэрозольная, термостойкая, парад термоспрей. Черный до плюс 750 градусов. Ну, учитывая, что мы находимся все-таки на вершине бухты, вон озеро Байкал внизу, вот, соответственно, мы на горе, то использование аэрозолей не самый оптимальный вариант. Хотя продукт я использовал ранее, доволен результатом. Также замечу, что эти два продукта оказались одного производителя. Lacra Synthese, а Lacra — это один из ведущих производителей ЛКМ на рынке. Соответственно, какого эффекта мы хотим добиться? Как написано, указано на этикеточке, если термостойкости, то слой покрытия должен быть минимальным. А если сопротивление осадкам, то количество слоев возрастает. Уменьшается температурная эксплуатация. Но наша задача получить термостойкость. Покрасили. Теперь краска наберет прочность. Ну а затем прокалим. Не забывай, что температура должна возрастать постепенно. Также мы покрасили вкладыш в очаг. Его используем также, чтобы приготовить шашлыки, стейки, но и если собирается большая компания. Также это крышка, чтобы тушить огонь и не дать углям разлетаться, если времяпрепровождения закончилось. Вон наш вкладыш, соответственно, в камин, на котором непосредственно происходит приготовление пищи. Ну и иногда горит огонь в нем. Покрасили также контейнер для рыбы снаружи, ну и все причиндалы для работы с огнем. Завершающим штрихом будет обработка стыков герметиком. После этого мы дождемся высыхания и будем прокаливать наше изделие. И в завершении проведенных работ можно подытожить. Все понравилось, а теперь
получаю эстетическое удовольствие.